Су-27 реактивный истребитель глубокой модернизации советского истребителя Су-27. Разработан в ОК Сухого. Основное боевое применение — многоцелевой истребитель большого радиуса действия. Имеет переднее горизонтальное оперение и радар с фазированной антенной. На международный рынок самолет предлагался под наименованием Су-35, что впоследствии породило путаницу с самолетом Су-35 с более поздней разработки. Решеткой